Господь, время пришло, чтобы мы слышали от Тебя. Мы готовы говорить нам, ибо рабы Твои слушают. Во имя Иисуса Христа. И весь народ сказал: Так, вы помните, где мы закончили вчера? Я продолжаю. Я говорил о том, 6 я вам дал, да? 5 чего? Как сделать людей успешными, так? Как помочь людям состояться. Так, я продолжаю сегодня. Вам надо воспитать 3 типа людей, которые вы должны стремиться воспитывать. Я хочу вам дать 3 типа людей, которые вы должны стремиться воспитывать. Первый, когда вы работаете с людьми, не просто делайте их успешными. Во-первых, в вашей работе с людьми преследуйте цель сделать их людьми, которые способны следовать за другим. Сделайте их людьми, которые способны принимать от других. Следовать за другими. Этот мир, друзья, наполнен бунтарями. Этот мир наполнен бунтарями. Люди, которые хотят иметь свой путь. Люди, которые хотят делать вещи по-своему. Люди, которые не хотят ни за кем отчитываться. Не хотят быть под отчетом никому. И не хотят никому слушаться. Люди, которые просто хотят быть как дьявол. А дьявол что он делает? Я поднимусь, я возвещусь, я построю, я создам. Но хорошие ученики — это люди, которые умеют следовать. Вы помните, когда Иисус нашел Марка, 1 глава, 37 стих, когда он нашел своих учеников, он сказал им: следуйте за мною, и я сделаю вас ловцами человеков. Научите ваших людей уважать других. Потому что человек, который признает других, который умеет следовать за других, это потому что он воспитан в том, чтобы осознавать и принимать дары Божьи. И принимать других людей. Вот твоих людей знак, что они ученики. И знамение, что действительно они воспитаны. Первое знамение и первый тест каждому ученику будет послушание. Учите людей послушанию. И когда вы ведете домашнюю группу, и когда вы работаете над людьми по бизнесу, или на заводе, или где бы то ни было, работайте над людьми, чтобы люди научили людей, чтобы люди научились слушаться. Не настолько вам. И если вы будете указывать или учить людей, чтобы они слушали вас, наоборот, они вас не будут слушать. Они тогда будут вам бунтарями. Но научите их слушать старшие, слушать дары Божьи и следовать за людьми, которые над ними. Просто учите их принципы Божьи. Научите ваших людей следовать за другими людьми, за людьми, которые над ними, которые старшие. Научите их слушать других людей. Научите их принимать другие дары. Научите им осознавать работу Божью в жизни людей. Научите их ценить помазанников. Научите их чтить царей. Даже апостол Петр осознал это дело. 1 Петра 2:17. Там говорится, что Бога бойтесь, царей чтите, и всем людей любите. То есть всех людей любите. То есть это правильно. К Римлянам 13 глава 1 стих написано, что каждая душа должна быть покорна вещи, стоящей власть. Аминь. То есть и это правильно. Вы не просто должны воспитывать каких-то людей, которые будут держать голову выше всех, говорят, что мы единственные здесь. И воспитывайте ваших людей, чтобы они были воспитанными людьми. Чтобы они были людьми, которые уважают людей. Бунтари всегда создают проблемы возле себя. Бунтари всегда создают проблемы, куда бы они ни пошли. Ваши люди не должны быть такие. Ваши люди должны быть людьми, которые приходят и посчитают все. И тогда их будут посчитать, и вас будут посчитать. И люди будут говорить, что это его воспитанники, это его воспитанники. Он такой, потому что он такой, его воспитанники такие. Кто-нибудь понимает меня или нет?
Это не очень просто. Воспитывать людей, которые умеют следовать за другими. Это смирение. И только такие люди, которые смиренные, Господь потом возвестит. Потому что, чтобы возвеститься, надо быть смиренным. Он говорит, что смирите себя, и я возвещу вас в свое время. Кто смиряет себя, того я возвещаю. А кто возвещает себя, того я вынужден буду смирять. Так что работайте над вашими людьми, чтобы они были воспитанными везде, где бы они не были. Чтобы они научились следовать. Это также обозначает, или нет, давайте следующее. Чтобы они следовали, это первое. Следующее. Во-вторых, ваши ученики не просто должны быть успешными, но они должны быть людьми, которые способны и умеют работать с другими в коллективе. Вы должны воспитывать людей и учить их в духе братства. Написано, что братство любите. Братство любите. Нам надо воспитывать людей, которые уважают братьев. Нам не надо людей, которые стоят на проповеди и только проклинают баптистов или пятидесятников или православных. Надо воспитывать людей, которые будут любить всех братьев. Которые будут иметь братолюбие. И это не просто. Слишком многие люди не умеют работать в коллективе. Даже Иисус учил своих учеников работать в коллективе. Вы знаете, почему у него 12 учеников? Потому что он не хотел иметь одного ученика. Он имел все 12, которые все разные. Вы понимаете меня? И каждый должен смирить себя, чтобы принять другого. У вас тоже будут такие ситуации. И у ваших людей тоже будут такие ситуации по жизни. Если вы не научите их работать в коллективе и принимать других людей с их недостатками и недостатками, ваши люди будут роптать постоянно. Они вы воспитываете только людей, которые будут роптать, жаловаться на всех людей, на жизнь. Они не смогут любить. Люди, которые воспитаны в том духе братолюбия, в том дружбе с другими людьми, легче им ходить в любви. Но когда человек не может ходить, а мы работаем в коллективе, никакая любовь не пахнет. А мы говорим о любви на этой неделе. Аминь. Мы говорим о любви. Поэтому не просто делайте людьми успешными, делайте их братолюбивыми. Люди, которые могут с другими работать. Люди, которые могут куда-то поехать с кем-то другим и начинать церковь. И не обязательно им быть первым там. Не обязательно им быть там пастором или начальником, которые могут смириться себе и быть помощником. И помочь кому-то что-то делать. И если даже их не поставят, что-то, они смогут говорить, что мы в команде. Они могут подчиняться другому, и они могут работать с другими. Кто-нибудь понимает меня? Во-первых, воспитывайте людей, которые могут следовать. Во-вторых, ваши люди должны уметь работать в коллективе, в команде. Это важно, друзья. Слишком многих людей сегодня не умеют работать в команде. Из-за этого конфликты часто возникают в коллективах. Домашние группы у нас конфликты возникают. Группы проставления конфликты возникают. Мне не дали микрофон, я уже достоин вести. Но когда люди умеют работать в коллективе, все в порядке. Ему все равно. Он славит Бога. Он служит Богу все равно. Это правда? У вас нет этого, я знаю. Это важно. И такие качественные люди вы хотите воспитывать. Не просто люди, которые хотят иметь свои правоты все время. Вы хотите иметь людей, которые могут уступать, когда надо. Правда ли? Так. Люди, которые вы будете воспитывать, должны быть научены в том, чтобы организовать. Я говорил что-то подобное вчера. Чтобы администрировать, организовывать. Но я имел в виду теперь,
чтобы должны воспитывать людьми, которые будут сами менеджерами. Менеджеры. Это значит, что они смогут сохранить то, что вы дадите им, управлять то, что вы доверите им, не расточить то, что вы оставите им, но еще сделать прибыль или увеличивать того, то, что вы дадите им. Иисус такой человек. И притчи о мине, да? И таланта об этом говорит. Бог не просто хотел воспитывать учеников, Он хочет дать им мины, таланты. И говорит, что чтобы они работали с этими талантами. Не только сохранить их надо управлять их, надо содержать их, надо увеличивать его, и надо еще сделать прибыль на него. Всякое дело, всякого человека, кого вы воспитываете, сделайте их продуктивными. Они не просто должны где-то стоять и ничего не делать. Они должны увеличивать все то, что вы им даете. Вот в чем дело. Менеджеры, они должны это сохранить, они должны это улучшить, они должны это привести в улучшенное состояние, чем они получили это от вас. Понимаете, что я имею в виду, да? Вы не нуждаете в расточительстве. Вы нуждаете в людьми, которые могут увеличивать, сделать торговлю, делать прибыль, делать увеличение с тем, что вы даете им. Иисус говорит, лукавый и злой, ленивый и лукавый раб. Почему он ленивый и лукавый? Потому что Бог ему дал, и он не заработал тем, что Бог ему дал. Он говорит, если ты знал, что я там жму, там, где я не посеял, почему ты не пошел и не поставил это тебе на банке, чтобы заработал на него деньги, и тем более заработать эти деньги. Все люди, которые под вами, вы должны требовать от них отдачу. Вот о чем речь. Ваши воспитанники все должны быть людьми, которые приносят больше, чем вы дали им. Если они не приносят больше, чем вы поручили им, это лукавый и злой, это и ленивый раб. Поэтому я всегда требую у всех членов этой церкви. И если вы еще в этой церкви, и у вас нет в вашей группе 12, не дождет, мне не нравится, и мне бы не хотелось бы, чтобы вы слышали эти слова от Иисуса. Потому что каждый раз, когда нам дается проповедь, помазание, слово, и мы не способны это умножить, передать это умноженным другим, вы знаете, как Иисус думает о нас. Мы должны воспитывать и требовать у людей, чтобы они были производительными, результативными. Что толку? Нету толку с них тогда. Нету толку в том, чтобы ты делал учеников, если они не будут улучшивать то, что ты даешь им. Если они не будут делать, умножить то, что ты им даешь. Кто-нибудь понимает, о чем я говорю или нет? Даже Иисус сказал, что дела, которые я делал, вы делаете больше. Это его требование. И это его ожидание. Ваша церковь не должна быть арбузой для вас. Ваша церковь должна быть церковь, которая берет и умножает то, что каждый человек. Вот вы хотите таких людей делать. И только таким образом мы делаем людей успешными. Только таким образом мы помогаем людям исполнить свое призвание. Когда вы требуете у них, им не нравится, плоть не нравится, но на самом деле вы помогаете им. Потому что вот этот человек, который принес 10, ему дали 5 талантов, он принес 10, вы знаете, что Бог ему сказал? Он говорит, что дайте им еще больше городов, чтобы он стал управителем над большими городами. Потому что у кого есть, тому еще прибавится. А у кого нет, тому также то, что у него есть, что отнимется от него. Поэтому, когда ты требуешь и ты настаиваешь, чтобы они стали продуктивными, они думают, что он слишком жесткий, он не щадит нас, он строгий. Но на самом деле, вы помогаете им, чтобы то, что у них есть, не было отнято от них. Но чтобы они
могли наоборот иметь, еще бы больше могла бы еще дать им. Вы самый лучший человек для них. Но они этого не знают. Беда. Кто-нибудь слушает меня? Но вы все равно делаете это добросовестно. Я знаю людей, которые, когда я это слишком много для них делаю, и помогаю им, и думаю, что я помогаю им, они думают наоборот, что я делаю им зло. Я видел, как люди меня ругали, плевали мне в лицо, уходили из нашей церкви, потому что тут надо работать, тут надо быть... 90% людей, которые уходили из нашей церкви, уходили только по одной причине. Требования здесь слишком высокие. Здесь надо, он слишком много толкает нас. Давид, что-то надо делать. Им не нравится. Им надо где-то спокойнее. Чтобы посидеть и ничего не делать. И терять свои годы пустую. Растрачивать себя и Божьи дары. Нет, это не будет под моим руководством. Под моим руководством вы будете состояться. Под моим руководством вы будете достигать Божьей мечты для вас. Под моим руководством вы будете осуществляться. Под моим руководством вы будете достигать Божье намерение для вас. Аминь. Кто-нибудь понимает меня сегодня? Поэтому, когда мы составляем вас, набирать группу 12, это не потому, что мы вас ненавидим. Это потому, что мы хотим, чтобы вы попали на небо и принесли плоды с собой. Итак, вы хотите менеджеры, понять. Следующее. Когда вы воспитываете людей, друзья, вы хотите также воспитывать людей, которые так же, как и вы, способны были бы поднимать других людей. Воспитывайте людей, ваши учеников должны быть способны поднимать других. Они должны быть, научите их любить людей. Научите их видеть это как свою цель. Научите их ставить себе цель поднимать других. Таким образом, ваше дело никогда не потерпит урон. Потому что продолжится. Те, кого вы воспитали, будут продолжать других поднимать. Не просто воспитывать или учить других, но поднимать других. Помогать другим состояться. Вот люди, кого ты поднимаешь, должны быть такой. Который также посвящен тем, чтобы поднимать других и помогать другим состояться. Не ищи своего. Ты не хочешь поднимать масса эгоистов. Никто из нас не хочет корыстных людей наполнить кашанами своими. Или как мы говорим? Колшанами своими. Нет. Мы не хотим наполнить своими колшанами, эгоистами и корыстными. Мы хотим наполнить своими колшанами людьми, которые тоже любят людей и хотят посвятить себя, чтобы другие под их руководством состоялись, чтобы поднимать других и других людей. Ваши люди должны поднимать других людей. И воспитывайте быть такими. Но не через кулаки или кулак. Через понимание. Через любовь. Окей. Какие еще качества вы хотите видеть в тех, кого вы поднимаете? Вы должны воспитывать лидеров. Мне говорят верность. Это уже вошло во все то, что я говорю. Это нитка должна быть во всем. Но вы должны воспитывать лидеров. Пишите себе. Лидеров. Те, кого вы воспитываете, они должны быть лидерами. Поэтому я не хотел назвать это качество. Не качество я хотел. То есть вещи, которые вы хотите видеть в них. Всем понятно. Они не должны быть жуликами, гулиганами, ворами и так далее. Но что вы хотите видеть в них? Плод. Чем вы хотите, чтобы они были прославлены? Чем вы хотите гордиться ими после, в общем деле. Поэтому вы должны воспитывать
Людей, которым вы сможете сказать, да, они лидеры. Что такое лидер? Лидер – это прежде всего влияние. Это самое короткое определение о лидерстве. То есть вы должны понимать людей, которые имеют влияние на людей. И каждый человек способен быть лидером. Абсолютно. Каждый человек способен быть лидером. Только они не знают об этом. Или они не уверены об этом. У них нету смелости об этом. Каждый может. Вы знаете, откуда мы это знаем? Допустим, я здесь лидер, поэтому я проповедую так спокойно, и вы меня слушаете. Но каждый из вас лидер. Допустим, кто-то из вас муж дома. Как только что вы попадаете в вашу среду, есть некоторые мужчины, которые, ты думаешь, что два слова из его уст никогда не выйдет. Но как только что он приходит к себе домой, это его сфера. Это его сфера влияния. Он становится лидером. Посмотри, как он гонит свою жену, пожалеешь эту женщину бедную. Вы думаете, что я не мужчина, я всего лишь дома хозяйка. Вы думаете, что вы не лидер? И умираете на эту группе. А я вам говорю, что вы лидер. Даже посмотрите на самую слабую дома хозяйку. В окружении ее детей. Маленькие детей. Она лидер. Она воспитывает детей. Меняемся им, говорит им, что принести и так далее. Каждый лидер. Может быть, у вас много детей. И вы думаете, здесь, у меня 3 ребенка, но это самый маленький. То есть все его бьют дома, потому что старший его маленький здесь. У него нет там влияния, но он все равно лидер. Подожди, когда он пойдет в детский сад, среди своих сверстников, когда все они как они, он там становится лидером. Может быть, даже ты находишь в классе, все его плюют на него. Но однажды ты увидишь, что он что-то говорит кому-то. Найдется один в классе, который слушает его. Или когда он пойдет на 2 класс, посмотри, как он будет говорить с младшим классом. Он сразу становится лидером. Каждый способен быть лидером. Вы понимаете меня или нет? Некоторые из вас думают, а как я лидер и так далее? Я всего лишь уборщица. Однажды я пошел в туалет. Посмотрите, как уборщицы могут быть лидерами. Наша уборщица стала даже лидером надо мной. Я пришел в туалет, я хотел войти. Она отправляет всех идей, которые даже были крупнее, чем меня. И все слушают, лидер. И когда я пришел, она говорит, здесь нельзя, я сейчас убираю. Понял? Да, извините. Я говорю, это вы, пастор, можно. Я говорю, нет, вы здесь сказали, нельзя. Каждый лидер. А когда ты ее видишь, ты как будто она никакой не может стесняется. Потому что еще не попала в свою среду влияния. Напишите себе, у каждого есть своя среда влияния. Это правда, да? Поэтому вы должны воспитывать ваших людей, быть лидерами. Везде они могут быть лидерами. Каждый может быть лидером. Каждый может быть, только он должен найти свою среду. Поэтому каждый может вести 12, только он должен набрать свою группу. Не попробуй вести мою группу, теперь не послушайся, но найди свою группу, забери свою группу, и я не буду слушаться тебе. Заложите
Очень сильные семена лидерства в ваших людей. И убедите их, внедряйте это в них, что они способны, что они могут, и что они должны вести других. Лидер – это тот, кто ведет других к достижению определенной цели и поставленной задачи. Это тот, кто ведет других к определенной цели или достижению поставленной задачи. Напишите теперь принципы взрастания людей, или как это, взращивания людей. Принципы взращивания людей. Какие принципы помогут вам взрасти и взращивать людей? После этой конференции, если кто-то не наберет свою группу 12 до декабря, тут я уже скажу, что даже вряд ли даже Дух Святой вам поможет. Но Дух Святой все может, как мне сказать. Наверное, уже кто не может. Ну, вы должны, короче. Только желание должно быть. Стремление должно быть, и все. Поэтому я всегда говорю, если вы попали в эту церковь, и вы не жулики, вы не обманщик, и у вас есть желание, вы состоитесь. Но другое дело, если желания нету, даже Бог не может помочь вам. В принципе, взращивание людей. Первое. Римлянам 13 глава, 7 по 10 стихи. Итак, отдавайте всякому должное. Кому подать. Вы помните, я это сказал? Кому оброк, кому страх, кому шесть. Не оставайтесь должными никому ничем, кроме взаимной любви. Взаимной чего? Значит, мы все должны любить людей. Ибо любящий другого исполнит закон. Ибо заповеди не прелюбодействуй, не убивай, не кради, не лжесвидетельствуй, не пожелай чужого. И все другие заключаются в всем слове. Люби ближнего твоего, как самого себя. Любовь не делает ближнему зла. Итак, любовь есть исполнение закона. Любовь. Взращивание людей – это доказательство нашей любви. Что может мотивировать нас вложить себя в людей, тратить время на людей, помогать людям состояться, только любовь. И слушайте, если вы ходите в любви, все, вы исполнили закон. Поэтому стоит любить, стоит вложить себя в людей, стоит любить людей, стоит поднимать людей. Вы здесь со мной? Первый принцип взращивания людей. Цените людей. Цените их. Видите людей как сокровища. Видите людей как ценности. Видите людей как Божьи вложения. Как то, за кого Бог умер. Как те, за кого Бог так возлюбил себя, что отдал сына своего. Видите людей как ценность большая. Самый большой образ Божий. Подобие Божие. Однако, чтобы уметь или быть способен ценить людей, вам надо работать над своим отношением. Ценить людей – это во многом иметь отношение к тому, как ты относишься к ним. Чтобы ты мог ценить людей, тебе надо будет работать над своим отношением. Потому что ценить людей – это не в голове. Это то, как ты реагируешь к ним, как ты реагируешь на их поступки, как ты оцениваешь их действия. Это все будет отражаться через это все. Будешь ли ты ценить людей или нет, зависит только от одного. От твоего чего? Отношения. Принимай решение сейчас менять твои отношения к людям. Вы знаете, какие бывают отношения к людям? Некоторые. Самое первое – критическое. Какое твое отношение к людям? Критическое? То есть, ты можешь видеть человека, и первое, что ты
Što se приходив на голову, это критиковать их. Что-то они не так делают. Или не так выглядят. Какое твое отношение к жизни? Критическое или утверждающее? Второе отношение это утверждающее бывает. Как ты относишься к людям, первый раз, когда ты видишь их, первое твое отношение, что первое приходит в твое сердце? В отношении, к людям, когда ты сталкиваешься с ними. Критиковать их или утвердить их. Какое желание приходит в твою душу? Выявлять что-то у них не то, что не то, недостатки у них, или наоборот, стараться находить чем-то, чем ты можешь их дополнить. Комплименты делать. Утверждать их. Ободрять их. И так далее. Достоинство в них подчеркнуть. Это всегда такие отношения у нас все. Либо одно, либо другое. Критика или утверждение. Спроси у соседа. Понял? Поняла? Спросите у соседа. Понял? Поняла? Алло? Теперь ответьте мне на такой вопрос. Если я говорю, что самый первый принцип взращивания людей – это ценить их, и я говорю, что чтобы уметь ценить людей, значит, нужно менять отношения. Значит, какое должно быть правильное отношение, чтобы быть успешным в взращивании людей и ценить людей? Какое должно быть? А? Ну что-то не уверен. Ответьте мне, а? А? Утверждающие. Вот мои пастора знаю. Ко мне разные приходят. Разные. Иногда очень просто футболить их из своего офиса. Но я не могу себе позволить. Я не могу себе это позволить. Отношения, оценка, утверждать, менять, подчеркнуть, поднимать. Это моя судьба. Это мое призвание от Бога. Это мое призвание как проповедник. Это мой закон от Бога. Заповедь одну даю вам. Любите. Я не могу. Я должен любить. Я не могу критиковать. Я должен утверждать. Даже если я вижу отрицательное, я должен спросить себя, что мне делать, чтобы помочь, чтобы исправить, чтобы закрыть, чтобы понять. Вы понимаете, что любовь покрывает множество грехов. Следующий принцип взращивания людей – это посвящение людям. Вам надо себе, если вы хотите взращивать людей, вам необходимо посвятить себя им. Посвятить себя им. Вот почему наши церкви, кроме церкви воскресенья, должны быть маленькие группы, домашние группы. Каждый должен ходить на домашние группы. Потому что там вы сможете получить пасторскую заботу, посвящение, внимание. Если вы ходите в эту церковь, и у вас нет своей маленькой группы, своей системы 12, значит, вы не ходите в церковь. Вы только ходите на массовые мероприятия. И вы знаете, между прочим, если вы не ходите на домашние группы, я вас не считал еще. В этой церкви мы считаем только те, которые входят в 12, как члены церкви. А вы думаете, вы уже пастор же меня знает? Да, я вас знаю как моего брата. И все. Но вы хотите получить от пастора посвящение? Мое посвящение будет приходить к вам через то, что я даю тем 12, которые через меня. И они потом дают это те, которые не жены, а потом эти дают те, которые не жены, а потом эти дают те, которые не жены. Посвящение, там, через посвящение вы сможете получить внимание,
Zabotu i sersebienie pastora. I krov može tež cirkulirovat do vas po svém organismu. Посвящение. И если вы действительно хотите кого-то понять, вы не можете поднимать людей только проповедуя им по воскресеньям и четвергам, или субботам, или средам. Вы не можете поднимать и взращивать людей только с кафедры. Скажите кому-то рядом с тобой, ты не можешь взращивать людей с кафедры. Им, скажите им еще такое, им нужно твое посвящение. А чтобы давать людям посвящение, вы знаете, что надо? Кто мне скажет? Время. Посвящение требует чего? Времени. Тут надо уже думать и жертвовать. Посвящение нужно время. Чтобы посвятить себя людям, надо время. И нужно находить время, чтобы посвятить себя людям. Время, которое ты проводишь со своими людьми, которые ты взращиваешь и поднимаешь, это не зря проведенное время. Это не напрасное время. Это время взращивания. Следующий принцип. Но будьте порядочными с людьми. Покажите им пример порядочности. Через вашу святую образ жизни, порядочный образ жизни, праведный образ жизни, вы воспитываете людей, вы взращиваете ваших людей. Покажите им порядочность. Покажите им человечность. Покажите им праведность. Покажите им, что можно ходить свято, праведно, порядочно. Только, даже когда люди только наблюдают за то, как вы ходите, порядочно, это больше говорит им, чем все проповеди, которые вы им считаете. Вы понимаете меня, нет? А тут играет роль уже, чтобы воспитывать людей, поднимать и взращивать людей праведности и порядочности, важен уже твой характер. Твой характер нужен. Ты должен воспитывать в себе очень хороший, порядочный характер. То есть, качество в себе воспитывать. Хорошие. Святость в себе воспитывать. Плоды духа у тебя должны быть. Только плоды духа и сколько плодов духа у тебя есть, определяет, сможешь ли ты ходить праведности перед людьми, которые ты воспитываешь или нет. И когда ты сможешь это делать, тогда ты можешь быть уверен, что твои люди тоже будут ходить праведно, когда они уйдут от тебя. Следующий принцип. Ты всегда должен ставить перед людьми, кого ты воспитываешь, цель. Ты всегда должен ставить планку, цели перед людьми, кого ты поднимаешь и взращиваешь. Ты всегда должен им сказать, к чему они должны стремиться. Помогать им определить свои цели в жизни. Помогать им подняться с одного уровня на другой. Помогать им понять, что они могут достичь еще выше уровня, чем у них сейчас есть. А чтобы у вас это получилось, чтобы вы могли видеть уровни и определить уровни для других, вы должны быть самим человеком высокого видения. У вас должно быть великое видение, больших видение, больших целей. Вы сами должны быть людьми большого видения, больших целей, большого стремления. Потому что ваши воспитанники или ученики, им будет тяжело подняться выше, чем своего учителя. Вы не сможете ожидать, что ваши люди поднимутся выше вас.
Tolka este veni budete ludmi visoko isele. Visoko va vedenie. To vaši ljudi nismo gut ponjasa veše vas. Tem veše ve podimajte, tem veše ve ih tianite sa voi. Поэтому если вы отказываетесь подниматься, иметь большие вещи, цели для себя, вы не поднимаетесь, то вы не можете видеть, какую высоту тянут другие. Вы не сможете поднять другие на следующей ступени. Вы не видите никакой ступени, потому что вы сами не видите никакой ступени. Вы сами никакой ступени не идете. И вы не способны поднять их туда, куда вы еще сами не были. Так что вы не можете, никто не может понять других туда, куда он сам еще не пришел. Вы сможете только проводить людей туда, куда вы уже сами побывали. Кто думает, что это правда? Следующий принцип, который я хочу вам дать сегодня. Научите ваших людей иметь влияние или быть лидером. А чтобы иметь влияние, или чтобы научить людей иметь влияние, вам самим надо быть человеком влиятельным. То есть, вам самим надо быть лидером. Влиятельным, результативным лидером. Это есть 5 принципов, да? Теперь слушайте, 2 совета к вам. Это принципы помогут вам. Но до того, как мы закончили сегодня, я вам дам 2 совета. Для вас личные. Я обещаю 2 личные совета. Если вам удается поднимать других людей, если вам удается тянуть за собой людей, и люди идут за вами, слава Богу, или когда вы начнете иметь влияние на людьми, и люди начнут идти за вами потихонечку, всегда, отметьте себе то, что я сейчас скажу, всегда задавайте себе такой вопрос. Всегда задаете себе этот вопрос. Надо постоянно, сколько бы вы ни жили, вы должны всегда себе задавать вопрос. Что я делаю? Строю ли я, взращиваю ли я людей? Поднимаю ли я людей? Помогаю ли я людям состояться? Или я строю свое служение? Или я поднимаю себя, свой авторитет? Поднимаю ли я этих людей? Или я только свой имидж поднимаю? Если вы только свой имидж поднимаете, только свое служение вы строите, тогда у вас не будет награды на небе. У вас может быть награды здесь на земле, но не на небе. Но если вы поднимаете людей, помогаете им состояться по-настоящему, у вас будет награда и здесь, и на небе. Кто-нибудь слышит меня, нет? Именно поэтому следующий совет не очень необходимый. Именно поэтому вы не должны быть робкими с людьми, чтобы им не сказать и не конфронтировать с ними, когда они делают что-то неправильно. Не будьте робкими с людьми так, чтобы не конфронтировать их, чтобы не облегчать их, чтобы не исправлять их, когда они что-то делают неправильно. Потому что если вы будете робкие, что достаточно, чтобы не конфронтировать их. Вы понимаете, что это конфронтировать, да? Чтобы не облегчать их, чтобы не исправлять их. Если вы не достаточно смелы, чтобы это делать, значит, вы не достаточно любите их, чтобы стать отцами им. Потому что кого отец любит, того он наказывает. Если вы будете отцом, чтобы стать отцами для них, вам надо быть достаточно смелыми и любящими, чтобы облегчать их, когда вы знаете, что они что-то делают неправильно. Чтобы исправлять их, чтобы облегчать их, и чтобы наказывать их, если надо будет. Если вы будете стесняться этого делать, если вы будете смущены это делать, или слишком робкими этого делать,
тогда вы недостаточно любите, чтобы быть отцом. Отец любит так, что он свободен наказывать. Кого отец любит, того и наказывает. Обличает. И так далее. Кто-нибудь понимает меня? Да? Следующее, что я вам дам совет. Самая большая ошибка людей, особенно проповедников, которые стараются поднимать других людей, и они часто обижаются, и часто расстраиваются, что у них не получается, или что они учат, и вроде бы их люди не слушаются им, или не делают то, что они просят, или то, что они учат. Самая большая ошибка таких проповедников. Я был таким, я знаю. Я прошел этого сам. И я знаю, что многие такие в этом зале, молодые проповедников, вы всегда расстраиваетесь на то, что люди не делают то, что вы просите. Они не такие, как вы, и так далее. И самая большая ошибка таких проповедников, или таких людей, или бизнесменов, или кто, неважно, это потому что мы стараемся убедить людей, уговаривать людей, доказывать людям о наших ощущениях и передать им то, что мы хотим передать им. Ну, идеи, слова, то, что мы хотим передать, истину. Мы доказываем, и мы ставим это, ошибка в чем заключается? В том, что мы всегда перещелкиваем это. Мы ставим слишком много внимания, слишком много ударения на то, чтобы донести до них, что мы недостаточно или даже забываем, что на самом деле самое эффективное, самое действенное влияние на людей это не то, что мы говорим, а они хотят знать, насколько мы заботимся о них. То есть мы увлекаемся, чтобы доказать им, что мы насколько хотим передать влияние, мы настолько хотим передать истину, мы настолько хотим, чтобы дошло до них то, что мы говорим, что мы часто это делаем и слишком много влияния на это тратим, слишком много, мы начинаем бить их, начинаем говорить, что, то, что мы хотим передать им, чтобы дошло до них. Но на самом деле, они уже не слушают. Они уже тебя не слушают. Они хотят только видеть твою любовь, твое отношение, твою заботу. Вот то, что больше всего действует на людей, это не то, что мы говорим. Заметьте это себе. Это как мы к ним индивидуально относимся. Но потому что мы проповедники, мы всегда думаем, что я должен говорить больше, значит. Если он не делает, значит, я должен говорить больше. Нет. Иногда они вас слушают, но не слышат. Они уже не воспринимают то, что вы говорите. Они хотят видеть ваши дела, ваши действия, ваше внимание о них. Чтобы вы гладили им голову как-то, прижимали их, обнимали их, заботились о них, поговорили с ними по-доброму, понимали их. То есть больше, посмотрите, я вам дам что-то. Что люди, которые к нам идут, ладно, что церковь, большая церковь, но я имею в виду, когда вы поднимаете людей, это значит, вы общаетесь с ними, не просто зал, но те, которые вы взращиваете, те, с кем вы имеете личные отношения. Что люди больше всего ценят в нас и в лидерах? Это не наше умение говорить, не наши помазанные слова или учения. Люди больше ценят в нас. И они это ищут постоянно в нас. Вы знаете что? Чтобы мы умели их слушать. Чтобы выслушать их. Всех хотят, чтобы кто-то выслушал их. А очень часто мы настолько увлекаемся, чтобы им донести что-то, чтобы доказывать им что-то, чтобы говорить им то, что мы хотим говорить, что порой некогда нам слушать их. Поэтому мои пасторы, они знают, что когда мы разбираем какое-то дело,
Я сижу как дурак. Слышу. Как будто я ничего не понимаю. И все думают, почему пастор? Чего он смотрит? Почему он же говорит наконец-то? А я сижу. Задаю вопросы. Пускай выговариваю. Люди хотят, чтобы вы их слушали. Люди хотят быть послушаны. Но, чтобы их слушали. Чтобы их послушали. Чтобы им дали внимание. Чтобы им дали почтение. Быть выслушаны. Но наша проблема, друзья, мы увлекаемся слишком. То, что мы хотим им передать, что мы постоянно хотим доказывать им что-то, и мы получаем часто обратную реакцию. Это первое. Но не только послушать, это первое, что люди очень ждут. Поэтому порой не надо нам говорить больше. Надо просто слушать. Следующее, что они ждут. Люди ищут от нас больше всего не наши таланты, не наши красноречивости. Знаете, что они ищут? Они ищут от нас и ждут от нас уважение, почтение с нашей стороны к ним. Поэтому иногда я прихожу в офис или прихожу в церковь сюда и хожу, куча людей всегда стоят у прохода, на фойе, на улице, когда я приезжаю. Я выхожу с машины, я прохожу, и ты ожидаешь, что все знают уже пастора. Я там не все знаю. Все должны приветствовать тебе. Но я не знаю, какое у нас было воспитание в Советском Союзе. Но 50 из 100 буду смотреть на тебя так. Пастор уходит, все смотрят. Как будто боялся, как будто генерал пришел. Допустим, у меня в Африке воспитаны всегда приветствовать старших, или начальников, или пастор. Ну, если ты ниже, ты должен сначала первым приветствовать. Я думаю, что это правильно везде должно быть. Но здесь, везде, часто так, каждый день, видят тебе. Но я не знал, что они думают, но я знал, что я думаю. Я думаю, если он меня не поприветствует, я поприветствую его. Ничего, это от меня не удирает ничего. Я думаю, может быть, он не так воспитан. Я не буду ждать, пока младший меня поприветствует. Лучше я буду униженный. Давай я его почту. Давай я его подниму. Давай я его признаю. Я говорю, здравствуйте. Поэтому везде, если я не только не спешу, когда я спешу, иногда я даже ничего не вижу на самом деле, потому что у меня в один раз десятки вещей происходят в голове. И иногда я даже не замечу, что даже стоит. Но когда я в моем уме нормально, если я вижу кого-то рядом, я всегда, даже если они меня не приветствуют, я говорю, здравствуйте, здравствуйте. Спросите те, которые рядом здесь стоят постоянно. Если они меня не приветствуют, я иду к ним, приветствую их. Потому что я лидер. Настоящий лидер понимает, что одно, что я говорю им, одно, что они от меня слушают, или что я should донести до них. Но иногда им надо еле меня слушать. Им надо мои реакции. Мое отношение. Поэтому вы знаете, что я делаю? Я лучше усмирюсь и поприветствую их. Пускай они почувствуют себя важными. Чуть-чуть. Может быть, дойдет до них после того, они завтра поприветствуют. Первый время. То меня слышит, понимаешь, что я говорю? Так что вы, как лидер, давайте людям почтение. Давайте людям уважение. Дайте, чтобы они знали, что вы уважаете их. Потому что если вы только учите их, доказываете им факты, они начинают подсознательно думать,
Что посмотри, он думает, что он лучше всех нас, мы все дураки, а он все знает, а он такой умный, а мы все, это вон или вон, они начнут так думать. Это человеческая натура. Вы, лидеры, отметьте это. Не всегда вам надо говорить. Не всегда вам надо просто донести ваши мысли. Не сосредоточьте на то, что вы хотите донести. Сосредоточьте внимание на то, что они хотят от вас. Понимаете меня, нет? Поэтому замешайте людей. Уважайте людей. Выслушивайте людей. И третье, что люди всегда ждут от вас. Вы можете рассказывать им, что хотите, проповедовать им, что проповедуете. Но вы знаете, что они хотят от вас? Им уже надо, они уже все вас слышали, то, что вы хотели им сказать. Либо они не поняли, либо они поняли, но они не делают. Почему? Потому что они хотят от вас, вы знаете что? Понимание. И вы помните все шести, которые я дал позавчера? 6 голодные вещи, почему люди голодные? Они хотят все эти 6 от вас. Понимание. Они хотят, иногда мы проповедники или лидеры хотим только донести наши точки зрения до них. Но мы начинаем говорить о приоритете, то, что мы хотим, наши эмоции, наши мысли, наши истины великие, наши откровения, наши то, что мы хотим от них, требования к ним. Они хотят говорить, но он же не знает, чем я живу. Они ищут от нас понимание. Чтобы мы подошли по-человечески. Задавали простые вопросы. Как твои дела? Как семья? Как жена сегодня? Как дети? Как дела с детьми дома, на работе? Иногда они хотят, чтобы мы пришли в естественный мир. Как супруга? Как жена? Как только люди увидят, что вы стремитесь понять их, как только что люди увидят, что вы стремитесь понимать их, что вы даете им почтение, что вы выслушаете их, у них сразу появляется сверхъестественная мотивация, силу, подъем, прилив силы делать большего. Выполнить больше, совершить больше. И тогда у них появляется заинтересованность понять то, что вы хотели им сказать. И понять, и выслушать ваши точки зрения. Я понимаю сегодня, нет? Поднимите, можно аплодисменты Богу. Давайте. Слава тебе, Господь. Мы благодарны тебе. Поднимите одну руку и скажите Богу, Господь, помоги мне быть настоящим лидером. Помоги мне. Я так нуждаюсь. Помоги, чтобы я не был только слушателем. Помоги мне быть делателем. Я хочу исполнить слово это. Я хочу, чтобы это слово стало плотью. Дух Божий, наполни меня Твоей благодатью. Наполни меня Твоим помазанием. Быть не только слушателем, но и делателем Твоего слова. Во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий сказал, дайте Богу славу.